ли, поднимать не умеешь. Так, что случилось, блин, палка шатается, ё-моё. Сейчас полезу, стриптиз танцевать здесь буду. О, блин, отломала совсем. Ну, блин, что делать? Капец, облом соревнования всем, все. Закрывать соревнования, тут ЧП. Капец, короче. Капец. Жопу на эту палку надо воткнуть. Давай. Все, заебись. О, все, нормально. Да ништяк, да пойди, какая разница, ну, всем пофиг на эту хрень сопливую. Ну совсем Россию запозорили.